Ну, сперва гром начался сильный, потом ветер, ураган. Пошел такой черный ураган, да, с ветром вот так идет вот с этой стороны. Смотрим, там и такой туча поднимается. Потом смотрю, я говорю, Славик, говорю, вон смотри, какой этот так крутится, крутится. С той стороны вот смерч пошел, когда первая крыша, которую поднял, я увидел, и детей сразу начал опускать, вторая прилетела ко мне на крышу уже соседнего дома. Мою начала уносить, ну все завертелось, там уже глаза уже невозможно было открывать. Деревья прям поднялись, вот знаете, вот сюда летит деревья, я в шоке была. Вот это все поднялось вверх, и вот все срывает. Я только единственное, что успела ребенка на низ и на нее ребенок. А у меня сын аж прям летел. Я еле, я не знаю, я в шоке была. Все это летело, это невозможно было, все было. У нас там на кухне этот окошко, и сразу первым же ударом окошко вылетело. Потом уже с той стороны начал, и мы вместе со стеной, дверью, вот вместе с дверями упали. Стены же так только упали. И мы троем обнялись, ее уже уносит ветер-то. Я тащу, сын-то меня тащит. Вот троем потом обнялись и лежали, вот так живые остались. Стекло разбило, и я никуда не вас встал вот сюда. Вот так, голову спрятал. А тут все летит, вот этот шифонер разорвало, и все это вот так летит. Крутит вот все это тут. Вот здесь спальня, я тоже после работы легла отдыхать. Как начало это летать, я выбежала сразу в чулан туда и за дверь держалась. Дверь она тянет, как будто кто-то с меня открывать хочет. Я вот со всех сил дверь держала вот так и все стояла. Дети, 2 девочки у меня и жена беременная. Ну я их сразу в подвал спустил. И там все там было? Все там уже, все крутилось, стекла уже бились во все. Но я успел как бы их спустить. Ребятишки-то как бы испугались. Ну ничего потом, я же говорю, минут 6 и все прошло. Вот дом кирпичный, даже кладку треснул. Ну, стены тряслись во все, там такой гул стоял, как будто на самом деле, я не знаю, скорость примерно 500 км в час, и ты не можешь ни глаза открыть, ничего не сделать. Вот так вот. Хотели только переехать в этом году уже, вот сейчас, летом вот, и не успели, видите, как. Все разрушило, все это развалило, гараж, баню. Баня не снесло, а двинуло с места. Все, и наискосок стало. Там гараж, сарай, все разрушило, ничего не осталось. У меня вон машину аж стеклу вот так ветром только выдавило все. На моей машине. Все оббило, покраска, все. Выхожу, машину, считай, стоит в начале деревни, в начале улицы. Газелька. Да. И эту машину в метрах 200 валяется. Минут 6, наверное, продолжалось. Все, не дольше. Сегодня поднята вся администрация, нас вызвали в чрезвычайном порядке. Пока на данный момент нам дали указание провести подомовой обход. Мы записываем фамилии, имена, отчество, год рождения людей, каков ущерб. И стараемся все это зафиксировать на фотокамеру. Предлагаем людям обратиться. Скоро подъедут автобусы, они будут размещены в пункты временного размещения, в интернаты ближайших населенных пунктов. Также на базе села Кореево будет размещен пункт временного размещения в детском саду села Кореево. Поэтому пока на данный момент у нас задача такая – пройти по домам и людям сообщить об этом. Скорая помощь дежурит, МЧС подъехали. Пока мы выясняем на данный момент, какие есть люди, есть ли пострадавшие и кто нуждается в медицинской и еще какой-либо помощи жилья. Пока по тем домам, которые мы прошли, да, в основном люди среагировали, кто-то спрятался в подполы, в подвалы, кто-то собой прикрыл, там женщина одна ребенка прикрыла собой. По предварительным данным, один из жителей деревни Кореево погиб. Во время чрезвычайного происшествия он находился в своем сарае. Сейчас все пострадавшие находятся в ближайших деревнях. Сейчас будем думать уже. Жену я в больницу отправил, детей как бы к родителям. А сам сейчас стеречь тоже надо. Ничего не закрывается, считай, окон нету, дверей нету. МЧСники предупредили, сказали, повторно, наверное, будет еще раз. Такой же, ну, может, не такой же силы, но сказали, ожидайте. Как-то так. Вот так, не знаю, судьба, наверное, чтобы жить остаться. У нас жить, нам суждено жить, наверное.